Ребята, всем привет! Шоу у нас прошел сегодня полдня на море, да, это наш второй день отпуска. Даша что делает? Кстати, это мы... Давай дом покажем. Мы дом уже вчера показывали. Да? Да, дом-квартира называется. Да. Слушай, ты мазалась кремиком? Этот? Да. Нет, Нет, сейчас ручки сделаю, хотя бы сейчас только. сделаю. Ага. Я сейчас такой блокнотик такой, Ага. и нужно рассказывать. Раскрашивать можно. Даша сегодня всю ночь спала сама. Вот тут наверху, да. А мама вот там. А мама с папой, как положено. Так, это свет, это свет тут. Это и там свет включается. Нет. И там, смотри, тоже включается, Дашуль. Вот там. Смотри, тыньк, тыньк. Мы не перестаем замечать что-то новое в этой квартире. Да. Да. Например, тут мы увидели балку, об которую можно удариться. Хорошо? Угу. Да. Тут моя домашка. Домашняя одежда Не висит. домашняя, Да. просто когда ночь. Спальня. Да, спальня. То есть, Ты мне скажи, как ты, Даш, как ты спала сегодня ночью? нормально. Сама на такой огромной кровати. Это очень удобно. Никто не катался, У нас никто не катался, никто не не крутился. храпел. Никто не Это храпел. было, я сегодня ночью так глаза закрыли и папа... Ну спал папа, ты как хотела. Я не хотела, Не чтобы он хотела так. храпел. Он не храпел, он просто так спал. Папе есть парад. Даша, давай идем. Мы сейчас едем за продуктами немножко в супермаркет. Дашуля, а мы тебя ждем. Лестница это, конечно, чудесница. Надо всегда очень-очень аккуратно. Ночью, если надо в туалет, надо реально проснуться. Знаете, что самое ужасное тут? Никогда не думала, что я это прям так скажу. Тут у нас есть как бы роуминг, да, ну, ловится сеть здешняя, но нет интернета, они не могут дать классный интернет. И вот даже сейчас просто поискать, где магазин находится, это невозможно. Мы примерно знаем, где это находится, но сейчас будем ехать и искать. Да, эти горки работают точно. Аквапарк. Аквапарк, да. Просто такие выцвевшие краски я не видела. Я не знала, если там, если оно работает. А оно работает. Смотри, еще одно колесо обозрения, Даша. Просто другое. Да. Нет, мы были в другой стороне. Crazy Dance. Mal schauen, was da für Resto gibt überall. Ja. Weiter vorne dann nehme ich an. О, и увидела сейчас одну машину из Голландии, одна из Бельгии. А все остальные, если присмотреться, то это местные, ну как местные. Те, которые из Франции. Тут очень много вот таких вот заезжих, как мы. О, еще одна Золотурн, еще одна из Швейцарии. Тут заработал интернет, можно остановиться, поискать, что надо. Тут вот именно, где мы сейчас находимся, мне кажется, что если тебе хочется познакомиться там со страной, с языком и так далее, то вот это именно классное место. Тут в основном все только местные, как не местные, они не местные, они тоже приезжие, просто с других частей Франции. Ну, типа как все свои. И можно вот так вот прочувствовать эту атмосферу. Все, мне очень нравится. Знаете, что мы сейчас внезапно узнали? Так вот реально внезапно, что сегодня воскресенье и все магазины закрыты, конечно же. Но раз мы уже тут, мы поедем, посмотрим, что тут есть. Может, маленький магазин вот такой один. Да, просто такой тут красивый жилой центр, жилой сектор, а не центр. А у нас, кстати, тоже... Нашли, вот мы проехали, нашли такой парк, да, с всякими этими горочками. Да, это наша, это настоящий парк. Да. Они просто ногочка и все. Все, наша поездка была не такая уж и бессмысленная. Ну, когда... Раус. Магда, скажи,
заметила Lidl. Oh, das wollte ich natürlich nicht. Darfst du wenden? ist nicht so kein Bonbon. И даже если мы поехали не по той дороге, по которой надо, но посмотрите, как красиво. Но разве можно считать, что мы не туда поехали? Мы поехали не по той дороге, куда надо. Сейчас мы тут развернемся. Домой. Все, только домой. Сейчас мы тут развернемся и поедем в нужную сторону. По той дороге едем. Oh, da. У нас вечер, скоро 7 часов, или уже было даже 7 часов. Мы идем искать, где бы поужинать. Потому что рестораны... Мы не гуляем, мы оставили машину. Идем туда, куда знаем, что там точно есть что поесть с прошлого года. Идем поедим там, и на обратном пути, когда будем идти к машине, растрясем жирочек. Все задумано, понимаешь? Даш, ты поешь, и потом прогуляешься. Это очень полезно. Да. Тут такие пальмочки с таким большим количеством листьев. Ага. Ой, да, с этой стороны вообще огромные. А тут кактусы. Вот бы нам домой такой. Не, вот не такой, а вот прямо вот тот, который. Где он? Вот этот бы посадить дома. Weil der andere dort war, Даш, ты чё? der war nicht so der Oberburner. So. Latte, Vivre, ja genau, das... Ja. Bonsoir. On n'a pas réservé. Ça, il y en a quelque chose? Oui, absolument. Alors pour la petite, on prend ça, ce menu, avec les nuggets, les frites. Ton chat, qu'est-ce que Печенюшки нам принесли. Я взяла. А вот карточки. c'est? Карточки? Какой карточки? Солененькие. Да, крекеры, да. Alors, on fait Крекеры и воду без газа дают всегда. Воду точно, крекеры как повезет, да? Moi, je prends le tartare de bœuf. Et puis, Тебе уже можно pareil, фанту? c'est bon, oui. Ну, nice, nice. Alors pour moi, je prends ça. Oui, oui. Ну как, Даша, настроение улучшилось? Да? Вкусно? Самая вкусная еда в мире. Да, самое вкусное. Давай тогда, Даша. Угу. Конфеты, И салатик. да. Ой, Одну эту, это из салатика выпало, да. да. И салатик. Да, давай, Это Даша. салатик отсюда. Это все салатик. Да. Все салатик. Да. Приятного. Приятного мне аппетита. Так, это тартар. Это, знаете, когда любишь готовить, и даже в отпуске хочется поготовить. А это... 100% hättest du nicht das und das. А это Джеймс говорит, что я выбрала плохую еду, там что-то было с сарацином связано. Я погуглила, выглядело как блин, в который что-то замотано. Выглядит очень интересно. Сейчас будем пробовать. Рынок вечерний. Да, цветные. Не эльф, а 12. Что это такое? А, это ночнички. Das sind, ja, ich weiß, was es ist. Das mit Einhorn, was ich auf meinem Nachttischchen habe. Надо палочкой уточек выловить, но за деньги. Да, очень классно. Вон наши зайчики. Да. Угу. Не надо все трогать, Даша, иди сюда. Вон золото, серебро. Все настоящее. Да. Вон шляпки, платья, купальники.
Тут только все начинается, смотри, только все выстраивают. Das fängt erst an, Liebling. Das fängt erst an, dieser Markt. Давай, беги, los. Даша любит бегать. Я не знаю, это нормально или как. Давай теперь ко мне и снова туда-сюда, туда-сюда. Я так обрадовалась, что нашла огромную шишку, а потом выяснилось, что муравьи нашли ее раньше меня. И их там очень-очень много, поэтому очень жаль, но она остается тут. Тут у этого парка, который мы видели утром, огромная парковка просто. Вау. Проблема в том, что такой ветер, что мне кажется, будет холодно вообще. Я тоже буду кофе. Плаваться. Ja. Это как там уточек ловить, тут единорожек. Но их невозможно поймать. Что это такое? Что-то раздают бесплатно аж по 20 пар на руки. О, как мило! О, буль, смотри. Покажи, это карточка такая, да? Прикольно. Да, здорово. Aujourd'hui, 2 minutes pour tout le monde. Profitez-en, prenez votre ticket à la caisse. C'est parti les enfants, voici le départ. Levez les mains, levez les mains. Allez, on retourne. La dernière accélération. Комната страха. Кто тут выехал посидевшим? Никто. Оу, ей. Мне уже просто от того, что я вижу, голова кружится. Даша, хочешь? Au niveau de la catégorie jeunes, ça commence. Ce sont les plus beaux départs. Ce sont les plus beaux départs de la soirée. On va voir bien avancer. Тут такую тебе дали. Тикет, да. Et on y va les amis, allez, dernière accélération, comme ça, super. Знаете, эта штучка идет сначала в живот и потом назад. Да, Allez, prenez grâce au jeu. да. Пойдешь? Hat sich gelöst.
что ты хотела выйти? Тебе не понравилось? Потому что мне жарко было. Жарко в этих кругляшках? О. Was ist da? Wasser? Und wie ist es? Hey, meine Fresse. Hey, da hat es wirklich Sachen. Schau mal dort oben, die Gummis. Ja. Местная, как это хочется сказать, специалитет. Местная еда. Короче, кто-то, наверное, вспомнит вот такие печенюхи с детства. Мы их на мясорубке делали. Я видела прибор, там из него выходит вот такое тесто, но оно во фритюрнице делается. Присыпается сахаром и можно с нутеллой. Пробовала, Дашуль? Даша устала, так. Немножко такой необычный резиновый вкус, но интересненько. Всем доброе утро. Смотрите, после вчерашней бури на море теперь так все тихо и спокойно, и что удивительно, 9 утра, а людей почти нету. И мы не знаем, да, но очень мало. И мы не знаем, то ли это вода холодная, то ли что. Вообще людей маловато. Меня покажи, пожалуйста. Да, показываю тебя. Кстати, мама хотела тебе сказать. Да. И когда это было тут внутри, Ага. я только это видела еще. И когда это? я вот так вот сделала, я что-то Нашла. нашла и потом делаю О, так это как сумочка может быть у тебя? или вот так вот держать, или либо сейчас сосуня это. Да. Это, конечно, чуть-чуть Дашка, а ну расскажи мне, как вчера в парке прошло все. классно. Тебе понравилось? Либо вот так вот. Да. Буду сегодня Или вот либо так. вот так вот, да. Буду сегодня вот так вот Мгм, носить. мгм, мгм. Мы так близко к Испании, что вот те горы, которые там видны, это уже Испания должно быть. Ого, классно. Совсем недалеко. И мы думаем, что делать, если вода холодная. Может быть, мы поедем Кстати, они в ту моют. сторону посмотреть, какая там погода. Мама, кстати, А. они моют. Да, там я вижу, мужчина моет Работа. памятник или что это они там сделали. Sera sur la scène du Campo Santo ce soir à 21h30. Et puis dans l'Aude, après le concert de Juliette Armanet hier soir, le festival de Carcassonne et Juliette, c'est Юлия. ce soir. Michel Bois était Так, мы сегодня утром решили поехать в Альди или Лидл, что-то, я уже не помню. А, Лидл, да, мы нашли тут поблизости на карте. Купить, посмотрим, что, по мелочи, там, салфетки, туалетную бумагу, воду. Вау, шау, Einkaufscenter. Тут какой-то торговый центр. А, Одессини, ist das Cinema? Da ist Mackie. Da ist Mackie. Этот городок, я не знаю, село, город, как он называется. Тут в каждом как бы районе свои много магазинов, какие-то развлечения свои. В общем, всего полно-полно. Et puis une collision en chaîne s'est produite hier à Saint-Cyprien dans les Pyrénées-Orientales. Les sapeurs-pompiers ont été alertés vers 17h d'un accident. Вау, тут такая красивая.
такой необычный вход в Lidl, да? Ja, auf jeden Fall. Ich habe, glaube ich. Да, Даша, halt. Окей, буду. Давай иди просто быстрее. Ты всю в камеру не помешайся. Вот такая вот больница у нас. Так, сейчас пойдем в Lidl и будем запугать... Как там? Закупаться. Ну, не прям закупаться. Да. Вещи будем запугать. Да. Да, сейчас это сделаем в мусле, потому что тут так себе было. Сейчас стоп. Тогда идите впереди мне. Вау! Посмотрите, какая тут красота! Вау! Мама, купишь мне булочку? Окей. Ну, конечно. Это какой напиток? Это какой напиток? Яблочный? А? Да? А, окей. Купите, если хотите. Я все равно бочку куплю. Все с бочкой до меня. Мама, нас снимай. Снимай. Ivo hat mir doch mal so ein Wein-App gegeben. Сейчас попытаемся через app для вина узнать, какое вино какое. Мы ищем, конечно же, сладкое, десертное. Ja, ich weiß nicht mehr, wie das ist. Тут так красиво разложены фрукты, овощи, так? Да. Фрукты, овощи Вообще, и очень пол такой полезные. чистый. Да, Даша, очень полезно. Warum hat А? Хочу одну булочку купить. Подожди, Даша. Смотрите, Купите мне одну. смешная это вот, когда я стираю эту кофточку, она такая мини-мини. Мне кажется, Даша в нее вообще не влазит. Но когда она ее надевает, это даже не топик, да, еще? До топика надо еще подрасти чуть-чуть. Да, чтобы было Это топиком. вот так вот, и чтобы хоть животик был. Так модно? Ну да, так надо. Странно. В моем детстве тоже так надо было. А ну тогда там все. Купить мне булочку. Даша, у тебя такой нос огромный. Это на камере так Нет, видно. это так в жизни. Нет. Тебе две надо? Ну возьми сначала одну. Давай, раз ты ее Я выкинула. просто обожаю шоколадные булочки. Давай, Дашуля, бери бумажка вон внизу. Любую бери. Я сама могу. И можешь рукой уже ее взять, раз ты ее выкинула. О, смотри, это как эти, которые папа нам покупал в кафешке. С начинкой. Еще. Все, съешь сначала это, потом придем еще. Реально. Такую броздочку. Да, давай. Написано, что это итальянский виноградик. Да? Да, вот. Хотите? Яблочки не хочешь купить? Итальянское. Нет, написано французские яблочки. Он. Давай я немножко посмотрю. Видишь, она рука уже. Рука уже болит. Ага, Stück Curry. креветки. Hey, kaufen wir nachher. Огромный просто филиал вообще. Глаза разбегаются. Что, Даша, у тебя снова? В следующий раз возьмешь с собой зимнюю куртку, хорошо? Я, честно говоря, больше не хотела записывать видео с магазина, но посмотрите на это. Ракушки. Мясо, говядина, все такое красивое. Даша, ты что ешь на завтрак? Йогурт.
Йогурт с кем? Повечу. С Paw Patrol? И как? Он какой был? Клубничный, как? Мы сейчас завтракаем. Сейчас уже сколько? Уже, наверное, 11, около 11. У нас есть французское молоко, обычное. Людей на пляже немножко поприбавилось, и сейчас мы тоже пойдем. Как думаешь, хватит? Сейчас поменяем. Давай. Оп. Да, хватит. Неделя, Маша, мы делаем. Мы делаем русалочку. Ничего себе, это русалка, да, с таким длинным хвостом. Что, стоп, тут еще хвост у тебя. Вон какой длиннющий. Помыть камушек? Пожалуйста, чистый камушек. И что ты будешь рисовать? А, ты будешь так украшать себя чистым камушком, ясно. Смотрите, какие красивые цветы. Да, вообще разных цветов. Да, у нас ветер. Я не знаю, если вообще меня слышно на камеру. А по новостям в газетах везде пишут, что жара, жара. Таша вон сдувает. Сдувает, Ташу? Тебя сдувает? Ага. Смотрите, какое небо затянутое, колесо обозрения и корабль. Сегодня тут на площади этот базарчик. Вот почему тут столько людей. Ты снимешь меня? Сниму. Если меня не сдует, то мама красивая у нас. Да, спасибо. Вот такая вот мама. Да. Сумку вам дала. А тут очень красиво. Мне нравится. Наконец-то мы пошли внутрь. Тут очень-очень топенько. Да, смотрите, заказ. На плиточке написан. Стирается и не уносится ветром. Что у тебя там выпало? Das sind Cocktails. Ой. Даша, сейчас деньги твои унесет ветром. Дашина первая ракушка. Что, не нравится? Хочешь выплюнуть? А, ты съела, молодец. Бе. Тогда ешь свое детское меню, Даша. En quelque sorte, je viens la montagne, à la mer qui se laisse porter par les mouvements de la manière А коллекция? Ребята, мы вернулись домой. На улице прикольно. Вид на море. Много, ну, как много людей, да, можно так сказать. Там возле корабля концерт, там вообще просто очень много людей. Какие-то французские песни, я этого не понимаю, конечно, ничего. Ну, в общем, да, единственное, что плохо, это ветер. Вот дует ветер, и местами он такой прям порывистый, прямо, ну, не сдувает, но ты чувствуешь этот ветер, и он постоянно, наверное, сегодня после обеда он начался, где-то часа в 2. И он не перестает. И поэтому мы пришли домой такие все облегченные. Мы сегодня еще выяснили, почему не работает интернет. 2 недели назад был какой-то другой концерт, и сегодня мы покупали мороженое, ну, там, в прилавке, да. И этот мужчина, который мы карточкой расплачивались, и он говорит, типа, так долго надо ждать, и Джеймс говорит, да, интернета нету вообще у нас тоже нигде, он говорит,
И этот мужчина нам сказал, что 2 недели назад был какой-то концерт, и с тех пор вот такие проблемы, перебои с интернетом. Так что это не только это место, специально его лишили интернета, это, видимо, что-то случилось, может быть, какой-то там провод повредили, не знаю, что там. И, в общем, это местные заметили с тех пор, как был концерт тут какой-то, да. Я сегодня хотела загрузить видео, я даже тащила с собой лэптоп в одну кафешку, но там было 3G, и как мы думали... G, да. Я хотела через Wi-Fi. Нет, я сначала думала, у них есть свой интернет. У них не было своего интернета, потом я подумала, может быть, через 5G, да, Джеймс со мной поделился интернетом, но там было только 3G и 1 или там 2 полосочки, что сеть ловит, да, и, в общем, это невозможно. Скорее всего, видео первое, оно уже смонтировано, я его загружу уже только когда мы приедем домой. Вот. Сейчас мы с Дашкой еще немножко посидим. Чем мы занимаемся? Рисуем. Мы рисуем. Покажи книжечку, эту обложку. Вот такая вот книжка прикольная. Задание. Нам да, бабушка с дедушкой нам тебе подарили, да, такую книжечку. Опи подарили. В общем, тут просто всякие задания для детей. Ой, стой. Тут вот, например, то, что мы делали, надо было сначала... Даш, подожди, 1 + 1 посчитайте, это будет 2 и 2 желтым цветом. Да. 3 + 3 будет 6. Угу. 5 + 5 10, 4 + 4 8. Да, и так далее. И тут по циферкам, которые потом получились, красишь картинку. Я Даше помогаю, вот синенькое это все я красила. И тут всякие разные упражнения. Знаю, Стой, Даша, я хочу показать. А тут надо, что от нее. Вот да, это, кому вот, что принадлежит. Вот тут это кто? Это Ведьма? Ведьма, это... Рыцарь. Рыцарь? Ну да. Или ты хотела сказать король? Да. König, точно, да, у него корона на голове, не заметила. Время, мы тут с тобой... Точно. Подожди, сейчас мы туда... Это мы с конца начали просто. Тут вот... тут различия найти, я тебе могу помочь поискать, да? Я тут парочку нашла. Парочку нашла. Вот время, Даша знает, Да. когда ровно, да? А все. Тут... Окей. Тут 4 часа. Ну да, это тут когда написано. Большая стрелочка на 12, а маленькая, коронка маленькая, стрелочка на 4. Коротенькая. Это будет 4 часа. Да, тут тени, в общем... И так дальше. Да, и так дальше. Тут всякие разные задания, мы еще не дошли до них, до всех. Мы выбираем это я что-нибудь. Да. Сейчас еще шутку расскажу от Даши. Шутка от Даши. Назовем это шутка. Хорошо, что у нас есть эта книжка, и мы немножко там по ней разбирались, занимались. И я такая Даше говорю: Даша, у меня в твоем детстве вообще не было интернета, его еще тогда не придумали, а мне, честно, когда мы приехали, мне так хочется спать, и вот мы в обед ложимся спать, вечером там часов в 11 идем спать, и пока не проснемся там до 8, до еще позже. И получается так, что она видит многое, что я сплю, это не непривычно, и она мне такая говорит: и что ты делала в твоем детстве? Спала утром, спала в обед, спала ночью, да? Я, честно говоря, взяла вязание, зацепилась, сумку Дашки, ну да, но провязала всего лишь 2 ряда крышечки. Как-то не вяжется пока что, что так. Да. Не, вот это нитка, надо сказать. Не нитка проблема, просто пока не вяжется. Но я тебе довяжу этим летом. Когда? Когда мы домой приедем. А может завтра. Посмотрим. Завтра ты точно это не Я еще даже взяла с собой всю фурнитуру. Все с собой взяла. Можно. Вот эту штучку все с собой взяла. Да. В общем, ребята, на этом мы с вами прощаемся. Спасибо, что были с нами. У нас еще есть пару дней отпуска, каникул на море, мы да? тоже будем еще снимать. Я не знаю. Ну, У я нас думаю... все дни проходят одинаково. Море,
после Не, мы моря. уже сегодня не были. Но мы сегодня гуляли пошли Ну, в другую конечно, сторону вечер- пляжа. Мы сегодня пошли в одну сторону по пляжу, потом Потом в вернули, да, в другую сторону шли пешком по городку этому, да, тоже так интересно посмотреть. Так, когда вернулись домой, уже бах, уже час дня, перекусили что-то там и спать пошли. Вот что самое смешное, опять пошли спать все вместе. Так. Я же сказала, мы утром, в обед и вечером спим. Что это такое за день сегодня? Да, не сегодня, это так, отпуск называется. Никакой не Ладно, отпуск. да, на этом мы с вами прощаемся. Прощаемся. Пока-пока. Пока. Спасибо, что были с вами. С нами. С нами, да.